Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма Власний погляд. І в наступні хвилини у нас студії народний депутат України Валентина Лютікова. Вітаю вас, пані Валентино. Добрий, пані Валентино. Складні останні місяці для країни, останні дні для нашої держави, для співвітчизників. По перше, якщо згадувати те, яким чином будувався зовнішній вектор України, то не підписали ми угоду. Про асоціацію з ЄС у вільності, натомість підписали угоди про співпрацю з Російською Федерацією. Тепер головне вийти до людей і пояснити економічні переваги, чи буде це зроблено, і чи зрозуміють вас люди, як ви думаєте? Ну, прежде всего, я хочу сказать, что в основном, не в основном, а вся партия региона, Верховной Ради Украины, наша фракция, тоже за евроинтеграцию. И мы готовы подписывать евроинтеграционные законы, и мы уже начали их принимать, и все соглашения с евроинтеграцией мы тоже готовы подписать. Но то, что мы, но мы хотим прийти в евроинтеграцию, в Евросоюз, именно достойными партнерами на равных чтобы не на полу, как говорится, согнутых Украина шла в евроинтеграцию. Естественно, надо помогать Украине. На сегодня наша экономика не на достаточном уровне работает. И поэтому мы, естественно, думали, что Евросоюз окажет нам какую-то посильную помощь. Но не получив ее, естественно, президент наш уряд взял паузу в этом плане. Продолжается работа все равно по линии в Евросоюз, подписание интеграционных договоров. Uh -huh. вот, но в то же время, естественно, мы, э, нам протянул руку партнер э, равных э, партнерских отношений это Россия. С Россией встречался президент, встречались наши министры, представители уряда, депутаты Верховной Рады и были подписаны ряд соглашений. Соглашения эти очень выгодные для нас, обоюдно выгодные как для России, для Украины. Это, это даст возможность работать и металлургам, и строителям даст работать, естественно, и кораблестроителям, будут строиться самолеты, двигатели и так далее. И мы получали на сегодня уже помощь от России, небольшой транш, даже вот в декабре сейчас мы будем принимать. Внісені в бюджет, щоб от нібольшої от Росії ми получили. пані Валентина, Не всі оцінили щедрість Російської Федерації. От опозиційні політики вважають, що Україна стає заручником зовнішнього вектору, тому що Російська Федерація, а точніше, ну і президент Російської Федерації, буде диктувати, яким чином тепер будувати свої взаємовідносини з Європейським Союзом. Це думка зокрема от прозвучала від колишнього. Міністра закордонних справ України Володимира Огризка чи поділяєте ці думки, що дійсно допомога вона буде вимагати якісь дії з боку України по відношенню до Росії? Ні в коєм случаї ілія кажуть на Україні ні в коєму разі, тому що і президент Путін, і премєр міністр Росії не раз уже говорили, и было это в эфире неоднократно на всех телеканалах, что путь развития Украины и куда идти в Евросоюз или в таможенный, Украина будет выбирать самостоятельно. И то, что они оказывают нам помощь, это незначительная помощь. То, что они дадут банкам или в ценных бумагах придет к нам, это не значит, что мы не должны их вернуть России. Поэтому у нас зависимости от России такой нет. Единственная наша заслуга я считаю более такая максимальная то, что мы добились снижения цены на газ, вот и в этом, конечно, есть заслуга взаимоотношений наших Украины и России стран. А именно курс, какой выбрать Украине, мы будем решать сами. И есть предложения, рядом мы прислушиваемся предложений, коммунистов, те же, которые должны предлагают путем референдума угу. получить именно решение, именно то мнение украинцев, куда нам идти. Но на сегодня мы хотели бы, мы имеем представителей и в Евросоюзе, и в таможенном союзе, Путь, куда войти нам, он далекий. Вы знаете, примеры очень многих стран – это не один, и не два, и не три года. Может, это десятилетиями к конечному результату мы придем. А на сегодня мы тоже за то, за европейский путь развития, за то, чтобы сюда пришли технологии европейские, чтобы наши люди жили лучше. Но на сегодня нам понятен, близок именно торговый путь, именно взаимоотношения с Россией. Поэтому мы пути пока идем. У вас на сьогодні є бачення, яким чином а, будувати інформаційну кампанію, тому що люди стоять, Євромайдан, і Майдан, який сьогодні підтримує політику президента, там зрозуміло пояснити легше, та? тому що люди mm -hmm. з розумінням ставляться до того, яким чином сьогодні будується а, політика влади і офіційної партії. З іншого боку, є люди, які приїхали з із заходу. там не работают государственные установи, люди готовы стоять до останнього. Очевидно, что доведеться идти и домовляться, и пояснювати. Готовы это делать? Однозначно мы готовы и призываем всегда до, те два Майдана и те люди, которые находятся на том или другом Майдане, у них инициативы, желания одинаковые. Единственное, Майдан, который представляет оппозиционную сторону нашего парламента, они еще, как говорится, опо, вернее лидеры этого Майдана, хотят все-таки получить власть. В отличие от нашего Майдана, потому что мы уже имеем партии региона власть. Но люди говорят об одном и том же. И надо садиться за стол переговоров, надо находить, объединяться, прекращать вот это вот противостояние, потому что в основном у людей есть проблемы и как у Востока, так и у Запада. И люди об этом говорят. Единственное, что есть какие-то претензии вот у нас лично, вот у меня, я вижу, что однобоко многие средства массовой информации показывают тот или другой Майдан. Людям на этом Майдане, я вот лично выступаю, каждый день выступала на нашем Майдане, и я просила то, что они слышат, то, что мы до них доводим, о работе уряда, правительства, Верховной Рады, чтобы они говорили на местах, чтобы они поддерживали те хорошие начинания и ту критику, которую я слышу и со стороны этого Майдана, и даже внутри нашего Майдана, мы на фракции партии регионов в присутствии кабинета министров вот буквально в понедельник озвучивали, говорили открыто, не прячась, и недостатки, которые есть в, уряде, в работе уряда, мы тоже видим и о них говорим. Как вы думаете, министры они готовы чути критику? то Вы заявили мне претензии так, до окремых ведомств. Чи є в них сміливість ті люди, які не виконують справно свої обов'язки, чи піти в відставку, чи прийняти бюджет після того, вже робити певні висновки? Тобто зрозуміло, що не всі міністри якісно працюють, тому що ви самі це визнаєте, Ваша політична сила, очевидно, так само треба буде робити певні висновки, приймати рішення в парламенті чи чекати рішення від президента України. На сегодня я как представитель партии региона могу от своей партии сказать, что наши предложения были озвучены очень критично, жестко. Азаров их услышал, и на сегодня они лягут на стол президенту, и мы ждем, что президент примет решение. Ну, какие претензии у вас до каких министерств есть? Чи ви так відверто не можете сказати, Ні, тому то... що за кожною е проблемою стоїть особисті? Так говорити, критикувати в цілому це одне. Якщо хтось не виконує обов'язки, про це також треба відверто сьогодні говорити. Но мы высказали свои предложения. Пока, конечно, президент посмотрит наши предложения, я думаю, что в скором времени люди и многие депутаты, которые поддерживают это же мнение с оппозиционной стороны, с нашей, и народ Украины услышит эти имена. Угу. Пани Валентину, мы знаем, что сейчас параллельно Опозиційні політики збирають підписи за відставку Кабінету міністрів. Ну, який буде результат цих підписів? Чи готові вони там досягати кінцевої мети? Чи це така піар акція, що от, бажання є, але ж ми провалили попереднє голосування? Ми працюємо, а результату не буде досягнуто? Ну, по-перше, то, що вони збирають підписи, і у них імміна канічна цель, щоби. Естественно, весь уряд подал в отставку. Я думаю, что они не успокоятся, то, что снимут 3, 4, 5 министров поменяют. Потом они будут призывать к тому, чтобы импичмент президенту, потом разогнать Верховную Раду и так далее. На это, естественно, не пойдет никто, и они это прекрасно знают. Подписи, которые они соберут, я думаю, что соответствующие органы обязательно рассмотрят, Примут или не примут ко вниманию, это тоже будем решать в дальнейшем, когда увидим эти подписи. Но, с другой стороны, я хочу сказать, что э, кабинет министров, президент у нас избран легитимно. И президент, кабинет министров за состав этого кабинета министров голосовали как партия регионов коммунисты, так же и оппозиция поддержала. Большинством голосов был состав утвержден. За этот год, который проработал кабинет министров, приостановлено ВВП, падение экономики, вы знаете, если взять показания. У нас безработица на начало года была 7,8, на сегодня к концу года 7,5. Если взять Евросоюз отдельные страны, в среднем он 12%, и в отдельных странах Евросоюза это 20% безработицы. Вы знаете, что в этом году мы принимали многие законы по, для улучшения работы малого и среднего бизнеса, и мы добили своего, те, которые на едином налоге, они пополнили армию за это, этот год, 62 тысячи добавилось таких предпринимателей, и они дали в бюджет 6,5 миллиардов гривен. Это в полтора раза больше, чем в прошлом году. Все-таки удержан курс доллара. Это немаловажно. Люди поверили банкам. Депозиты все равно идут, люди вкладывают в банк. Это говорит о многом о том, что инвесторы. Если на начало года были инвестиров... инвестированы проекты 56, 54 миллиарда, на сегодня уже 56,8 миллиардов. Продолжается, инвесторы видят. И это вот подтверждение тому, что президент был в Китае, и китайцы дали добро тоже сотрудничать с нами. И в следующем году в нашу экономику придет со стороны Китая 10 до 30 миллиардов долларов. Тепер от найголовніше, що має зробити парламент, безумовно, принять бюджет на наступний 2014 рік. Зрозуміло, що проект завжди критикує. Тобто ми постійно з року в рік це бачимо, але в цілому ключові показники вони на сьогодні влаштовують, тому що вже був час, не, не тривалий час, але була можливість депутатів ознайомитися з ключовими напрямки, напрямками бюджету. Влаштовує в цілому ця ідея, яка ключова, яка закладена в ньому чині В бюджеті, все одно в кожному бюджеті, в кожного року є дефіцит бюджету. Это в этом году оно не изменилось, тоже есть дефицит бюджетов. Мы сегодня рассматривали на фракции, задавали вопросы, присутствовал вице-премьер первый, Арбузов, министр Колобов и Клименко по доходам министерства. Они четко ответили, ответили в тех позициях, где действительно есть еще что дорабатывать нам, какие-то есть нюансы. Но в общем бюджет на уровне прошлого года, он немного где-то на 3-4% повышен, но самый главный тот раздел, который ближе мне, это социальный, uh -huh. он будет заложен в бюджете и будет выполняться в стопроцентном объеме. Это и пенсии и повышение предусмотрено пенсии, повышение стипендий предусмотрено, повышение на 8,2% на 8% и малообеспеченным семьям, инвалидам и так далее. Это меня радует. От, на завершение, какие задания? Принять бюджет до Нового года? Или все ж таки, возможно, э, дотримать все процедуры и трошки ну, перетянуть с часом? Э, ну, рассматривается несколько вариантов. Есть такое, что, естественно, Хорошо, если бы мы приняли в целом, я скажу, бюджет угу. и дали возможность на местном уровне работать и принимать тоже бюджет. И январь мы бы уже не работали по 1-12. Но есть и вариант, что мы примем бюджет. В первом чтении. Наравне с этим нам надо принять еще пять законов, без которых не сможем даже в январе работать. Наша Украина, наше ведомство подразделения, это повышение зарплат и предусмотрение налоговых там льгот. Поэтому, если мы примем хотя бы в первом, в первом чтении, вернее, за основу бюджет и плюс эти пять законов, То ми вже зможемо нормально почати 2014 тисячі год. Зрозуміло. Дякую вам. Бажаю ефективної роботи в парламенті. Спасибі, що я завітала глядачам нагадую, що ми спілкувалися з народним депутатом країни Валентиною Лютіковою. Залишайтеся з нами. До побачення.